уважаемая публика, всем добрый день. Меня зовут Владимир, я военнослужащий из города Николаева, воинская часть А4794, 255 батальон. Обращаюсь ко всем вам за помощью о том, чтобы провели честное и правильное расследование в моей части. А именно высшее командование, которое находилось со мной на ППД в городе Николаеве, попросило достать меня медикаменты на ППД как для нас, так и для военнослужащих, которые будут в дальнейшем двигаться в те или иные направления и так далее. Я как бы вышел на людей, на волонтеров одни, одним, вторым, третьим задал данный вопрос, данную как бы, озвучил проблему. А, достал эти медикаменты. Через определенное время я был обвинен в том, что я занимаюсь какими-то махинациями, занимаюсь левыми сборами от имени бригады батальона. Когда запрос делали на ППД, получали ли руководство какие-то медикаменты, они сказали нет, они ничего не получали. При этом свои жопы. Я был вызван в другое место, где находится остальной наш батальон. Выслушал обвинение о том, что я махинатор. Комбригу нашего батальона сказали, что я ушлый парень, что я какие-то мутки делаю, пятое-десятое. В общем, выслушивать меня никто не захотел. Комбатка теорически отказывается идти со мной на связь. Хотя он знает о том, что у меня есть скриншоты, фотоотчеты, что я получил медикаменты, сразу же передал их тем людям, кто меня просил. Вот. Поэтому я прошу как бы вашей помощи, огласки о том, чтобы как бы либо военная прокуратура, либо СБУ, либо наши представители власти обратили внимание, помогли мне первое уволиться беспрепятственно, потому что мне ставят палки в колеса сейчас и рассказывают, я последствиям нахожусь, пятое, десятое. Во-вторых, меня обвиняют в том что я изначально сказали мне ты знаешь что в тех ящиках я у нет просил медикаменты и все я даже в них не смотрел я их получил и передал мне сказали здесь уже что я превостротил и отравленные медикаменты вот и спустя неделю пребывания здесь как бы кроме того что меня обвиняют меня делают воры непонятно кого как бы я больше ничего не слышу отношения идет ужасно Поэтому я прошу помощи, пожалуйста. Все скриншоты есть о том, что я писал волонтеру, о том, что когда я получил медикаменты, о том, что медикаменты передал именно тому человеку, кто у меня их просил, переписка с ним, что он их получил с фотоотчетом. Дальше он пишет, когда и кому он начал их выдавать. Еще через время, когда я ему пишу, что волонтеры, допустим, просят доказать теперь мою э, причастность к такому-то батальону, где он пишет, покажи военник. Дальше я ему пишу, спустя уже после опроса здесь, где я нахожусь, через некоторое время, как мне быть, потому что меня обвиняют в том-то, в том-то, где медикаменты. Он четко отвечает на этот вопрос, что и кому он выдал. При этом там, где я сейчас нахожусь, им без разницы, какие у меня есть скриншоты, кому я выдавал медикаменты и все остальное. Я очень прошу как бы, помощи представителей власти, может быть, адвокатов каких-то, кто занимается военными людьми либо юристов военных, просто неравнодушных граждан. Помогите, пожалуйста, чтобы справедливость восторжествовала, провести достойное это расследование в кратчайшие сроки. Все материалы дела я готов предоставить, они есть ни в одной копии. Я для своей безопасности их немножечко, скажем так, раскидал по разным людям. Вот. Я хочу закрыть этот вопрос по себе и уволиться с данного батальона. С таким отношением и обвинениями и прочим руководством я не хочу ни служить, ни находиться больше здесь. Всем спасибо с уважением.